Давай-то я Бога с... залошу. А? Здорово, говорю. Здорово, говорю. Здравствуйте. Откуда сами? Откуда сами? Будете. Будете. Сейчас или вообще? Будете, спрашиваю. Будете, спрашиваю. А, сейчас я Санкт-Петербург. А, а будете? А, а будете? А я Узбекистан, город Самарканд. Вы почетный самаркандец, самаркандец. Санкт-Петербурга? Санкт да я в самарка... э, санкт петербург работаю. А ж... да, родились да, и живете в Самарканде? Родились живете в Самарканде. Да, да. Знаете, а мне тут недавно присылали звание, недавно присылали звание почетного э... а? бухарца Белгорода не понял вас. Почетного бухарца, жителя Бухары, Бухары. Белгородского региона, Белгородской народной республики. Почетный бухарец в Белгороде. А вы там живете, да? Ну, конечно же. Ну, конечно же. Да, да, да. А я... Я уже 10... А, этом году 12 лет будет. Я в санкт петербурге работаю. Дома давно не были. Дома давно не были. Не, я буду каждый год, два года. А вы гражданин Российской вы Федерации? Вы гражданин Российской Федерации. Нет. Нет, нет. А у меня документы все в порядке. Да я же не об этом, я же не полицейский. не Нет, я знаю, у меня документы все хорошо. Я из работы только что пришел. Завтра угу. еще угу. на работу. А хотите... Так, так. А хотите... Э -э уже были. Представьте, да, уже забыли, представьте, такого маленького уже забыли. Не понял вас. Еще Гражданство я говорю, Российской Федерации Российской хотите? Не, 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 не. Уже, уже я, уже мне 50 лет. У меня есть одно лишнее. Есть одно лишнее. Запасное. Ну, ну, сколько еще будем жить, я не знаю, но... Мне 52, и я ничего получил. Вот в армии служу, защищаю, так сказать, землю российскую. От супостата, подождите, у меня со звуком какая-то беда. Подождите, я говорю, у меня какая-то беда со звуком, я вас не слышу. Сейчас секундочку, попробую исправить положение. Вот, о, исправил. Не, я служил в России, я служил, я тоже. А как же, вы без русского, -то... Вы без русского? паспорта в России служил? Польно. А? Как вы без русского паспорта в России служили? При, при, союзе э, узбеки тоже России служили, же армию. Я думал, вас, это, в СССР служили, а не в России. Как? В России. Я, я, служил на Новосибирске, и потом закончил э, служить два года Архангельский, сам этот, э, не Архангельский этот, как его, э, забыл сейчас имя, так, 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 так. Мурманский. Нет, не Мурманский, самый край Россия. Знаете, Тихий океан? Да. Камчатка, Камчатка. А что же вас так да, я... закинуло? Вообще Камчатка, Петрополь... уже япония. А? Камчатка уже Япония. Камчатка уже Япония, какая Петрополь. Россия? Ну, Петропавловск, Камчатка же... Все, Браждан, уже Япония. Все, все хорошо. Я служил там. Ну, это раньше было. А сейчас уже Япония. Китай. Зло, я Витаю. Зло я витаю. Да, я. Много городов. Москве был, Санкт-Петербург, Челябинске, mm. Уфе, Татаристон. А разве, уфа, Россия? Россия. разве Уфа это Россия? Это ж Башкортостан. А? Это ж Башкортостан. Да, да, да. Ну, какая же это Россия? Ну, какая же это Россия? Как? Ну, это ж Баш... Башкире. Не Башкирия, это Уфа, город Уфа. И Башкортостан. Не Башкортостан. Ну да. Ну какая Россия? Ну какая Россия? Разве Узбекистан это Россия? Разве Узбекистан это Россия? Смотрите, Архангельский, э Челябинский, Свердловский, это все Россия смотрится, да? Свердловск это такой деятель э -э Октябрьской революции. А -а -а октябрьская революция. Яков, ну, Яша и Свердлов, бриллианта любил очень. Потом а, а. все город купил за бриллианты, которые он воровал. И в свою честь назвал. Совещать, вне, народа вне народа в город. А. Ну, вот сейчас работаю в Санкт-Петербурге. На Свердлова? На Петра? На Петра Алексеевича? Питер, Питер. На Петра Алексеевича? Нет, Питере. А вы Я знаете, что Санкт-Петербург назвали Питер. в честь Петра Алексеевича? Порошенко. Я знаю. Я знаю потому что я уже давно здесь работаю. Так а, где? кстати, вы там ну, ну, что, не что, познакомились в с... Питере с Кантом? я давно Кантом, то был, то я давно... не знаю, как он там себя чувствует, кто? жив, здоров. Кто? Кант. Кант. Кант, Кант это кто? И, ну, там местный Кант, ну, там, такой крутой, крутой дядька. Дядь. Эммануэл дядь. Кант. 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 Не знаете такого? Он там всем заведует. Он там всем заведует. Вещь себе называется работает на фирму, на зарплату работает. Так он, он владеет всеми фирмами в Питере. Фирмами в Питере. Вместе с Ницше. Вместе ну, с Ницше. Не знает, не слышу, ну, я понял. Ну, хорошо, ладно, отдыхайте. Лежайте лучше домой, а то тут идут домой, бенгеровцы, идут бенгеровцы из, Курска. из Курска. Это ужас. Ну, у меня документ все порядок. Я домой пойду зимой. Так, же, они до зимы, до, до зимы дойдут до Питера. А так как они любят русскоязычных младенцев, ну, русскоязычных младенцев. Страшное Но... дело. Страшное дело. Ладно. Mm -hmm. Я тоже так думаю. Mm -hmm. Давайте, езжайте mm -hmm. домой. Давайте, езжайте домой. Капец. Зоя, всем доброго вечера. и вам доброго вечера. Понятно. Как бы я была царица, говорит одна девица. Любуешься собой, налюбоваться а не можешь. Привет. Что? Я говорю, любуешься собой, налюбоваться не можешь. Привет. Я вас не понял. Да что ж тут непонятного-то? Да Отец равно. Вроде как по-русски говорю. Вроде как по-русски Что вы говорили? Повторите. Забей, это очень долго. Забей это очень долго. Анекдот рассказывал. Анекдот рассказывал. Интересный. Ну, судя по всему, нет, ты же не ну, смеешься. Судя нет, ты же не смеешься. А, ну да. От, сам ты откуда что-то а, так шокаешь? откуда что-то так шокаешь? Украина. От меня написано Россия. От меня написано Россия. Не знаю, с Украины. А откуда с Украины? откуда с Украины? Днепр. Понял тебя. Хороший город. Хороший город. Прекрасный. Когда он назывался Днепропетровского, в честь кого он был назван? В честь кого он был назван? В честь Петровского. Знаешь, что такое Петровский? Знаешь, что такое Петровский? Да. Понял. Я из Харькова. Я из Харькова. Прямо из самого Харькова? Более того, с Салтовки. Более того, с Салтовки. И что там у вас на Салтовке? Ну, сейчас потише. Пу -пу -пу -пу, ну, пустя, сейчас потише. Пу -пу -пу, Господи. Нормально. Ну, выходы слышно постоянно. Ну, прилетов стало меньше. Ну, потому, стало что меньше. ну потому что выход это тут в 10 километрах. Ну да. А прилетов. А я в районе Купинска. А прилётов... Ты сейчас в районе Купинска? Ты сейчас в районе Купинска. Угу. Службу несешь? Службу несешь? Да. Молодец. Молодец. Сейчас отдыхаем. Уважаю. Уважаю. Я тебя должен предупредить? Я тебя боец. должен что мы в прямом понятно. эфире. Что если тебе нельзя эфире. лицо показывать, Может, то пока. Взяли, что показывать, пока. А если, если можно, то скажи а что-нибудь что хорошее. Что хорошее. Что Путин сдох. Ну это понятно. Вот это новость сказал. Давай, баражи собак.